Здравствуйте, дорогие мои! Сегодня я хочу представить вашему вниманию вот такие вот завиточки. Завиток — это вещь очень интересная. Смотрите, с ним так интересно выкладывать всякие мотивы. Вы можете сделать что-то типа такого, цветочек. Если взять зеркальные, можно сделать что-то типа сердечка. Можно сделать цветочек полный такой вот, замкнутый. В общем, способов размещения вот таких вот элементов масса. С ними очень интересно, легко работать, очень интересно их моделировать. Итак, давайте начнем работу. Сделайте первую петлю и провяжите 2 воздушные петли. 1, 2. После этого мы начинаем делать основу этого завитка, шнур-гусеничку. Во вторую петлю от крючка вводите крючок и сделайте первую петлю, первый столбик без накида. Теперь внимательно поворачиваем вот с этой стороны, в петельку вводим крючок, делаем второй столбик без накида. Дальше уже видно 2 петельки с краю, вот эти вот, и под них, под обе вводите крючок, делайте третий столбик без накида. И так по кругу каждый раз поворачивайте и под 2 петельки делайте по столбику без накида. 4, 5, 6. Вот знаете, чтобы легче было вязать, старайтесь не очень затягивать петли, тогда вот в эти боковые будет легче попадать. 7, 8. И так продолжайте вязание до нужной длины. В нашем случае нужно провязать 60 столбиков без накида, чтобы получилась вот такая вот гусеничка. Итак, у вас должна быть готова вот такая вот гусеничка из 60 столбиков без накида. И теперь нужно сделать завиток. Вводите крючочек вот в первую петельку, вытягиваете 1, в следующую петлю вытягиваете 2, в следующую петлю 3, в следующую петлю 4, в следующую 5, в следующую 6, 7, 8, 9 и 10. 10 петель на крючке. Теперь нужно провязать все за один прием. Поднять нитку и протянуть через все петли на крючке. И закрепить. Вот так вот. И можете вот сюда вот, в эту петлю, добавить глухую петлю. Теперь снимите крючок и вот в этот край протяните еще раз, чтобы у вас кружочек как бы закрылся. Вот такой вот он, чтобы стянулся кружочек. Теперь делаем 1, 2, 3 воздушных петли. Вязание будем поворачивать, поэтому сейчас вводите крючок вот во вторую петлю от крючка и вытягивайте петлю. Теперь можно повернуть, потому что мы будем работать с этой стороны. И дальше вот этот вот участок, вот эти вот 3 петли, на них мы сделаем обвитый столбик. Делаем обвитие. 1, 2, спереди поднять ниточку, снизу 3 и 4 и
5. Вот так сделали обвитие 5 раз. Теперь поднять ниточку на крючок и протянуть через все петли на крючке. Вот у вас получается такой обвитый узелок. Теперь вот сюда вот на гусеничке сделайте глухую петлю и в следующую петлю тоже глухую петлю, но только протягивая ее через все петли на крючке. Вот так вот. И вот у вас должна получиться вот такой вот узелок. Дальше делаем еще 3. 1, 2, 3 воздушных петли. Точно так же делаем следующий обвитый столбик. Вводите крючок в первую петлю и вытягивайте. Вот этот вот прием, вытягиваю первую петлю, она позволяет как бы легче сделать обвитие столбика, чтобы петли не соскальзывали вот в эту сторону. И теперь 5 раз делаем обвитие. 1, 2, 3, 4, 5. 5 раз обвили. Протягивайте нитку через все петли на крючке и делайте 2 глухие петли. 1 в следующую петлю, 2 глухая петля и соединяем все 3 петли, провязываем. Смотрите, дальше нужно сделать еще одну глухую петлю между этими узелками. Следующий третий узелок делаем точно так же. 3 воздушных петли. Вводите крючок во вторую петлю от крючка и вытягивайте ниточку. И сделайте 5 пар витков. 1, 2, 3, 4 и 5. И протягивайте нитку через все петли на крючке. Дальше все вяжем аналогично. Глухая петля 1 и глухая петля во вторую петлю, протягивая через все петли на крючке. Аккуратно и внимательно. И следующая глухая петля в следующую петлю после узелка. Вот, чтобы вот здесь получилась такая вот площадочка, в которой мы будем потом закреплять столбики без накида, вязать арочки. Итак, таких вот узелков вот здесь по поверхности нам нужно связать 8 штук. Итак, у вас должно получиться вот такая вот заготовка, на которой связано 8 узелков. Дальше следующий ряд делайте 6 воздушных петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Теперь повернуть завиток вот этой стороной к себе и столбик без накида между вот этими узелками, чтобы закрепить арочку. Вот так. Вот такими вот маленькими арочками сейчас будем обвязывать наши узелки. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Столбик без накида. Снова 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. И столбик без накида между узелками. Делайте одну воздушную петлю и поворачивайте завиток другой стороной.
Теперь смотрите, вот эта вот арочка, вот она такая, она не очень большая, она как раз ровно по размеру узелка получаться должна. И под эту арочку просто вяжем столбики без накида. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Вот смотрите, под арочку помещается где-то 7 столбиков без накида, чтобы получилась вот такая просто уплотненная красивая обвязка. И таким образом под каждую арочку продолжайте вязать по 7 столбиков. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Вот как раз 7 помещается. И таким образом продолжайте вот до конца арочек. Под каждую арочку вяжите по 7 столбиков без накида. Итак, обвязка столбиками по арочкам сделана. Теперь остался вот этот вот маленький хвостик. Смотрите, по нему точно такую же обвязку сделайте из столбиков без накида. Но для того, чтобы хвостик закручивался вот сюда, надо, чтобы этот край расширялся. Поэтому в каждый третий столбик мы будем вязать по 2 столбика. Итак, 1, 2. И в этот же столбик третий делаем. И третий. Следующий. 1 столбик. В следующую петлю. Второй столбик. И в эту же самую третий. Продолжаем также. 1 столбик во вторую петлю, 2 столбика, 1 и 2. Снова 1 столбик и во вторую петлю 2 столбика, 1 и 2. Смотрите, и вот получается вот этот вот хвостик тоже будет выкладываться полукругом за счет того, что здесь произошло расширение. Дальше ниточку можно обрезать и протянуть через последнюю петлю. Дальше все как обычно. Ниточки просто с помощью иголки заправите внутрь вот этого вот шнурочка. Вот получился вот такой завиток. Но давайте я обращу ваше внимание на то, что вот эти вот завитки, левый и правый, сделаны немножечко по-разному. Давайте я вам покажу, как сделать такой же завиток, но чтобы он был повернут в другую сторону, вот в эту вот сторону. Видите, вот эта вот обвязка, она отличается с лицевой и с изнаночной стороны. Вот, немножечко видно различие. Здесь видно петельки, а здесь вот как бы видно только один ряд петелек. Вот эти вот столбики пышненькие, они не отличаются ни с лицевой стороны, ни с изнаночной. Видите, они выглядят одинаково. Шнур гусничка точно так же выглядит одинаково с обеих сторон. Поэтому сейчас я вам покажу один такой нехитрый прием, как без обрыва нити связать вот этот вот завиток в другую сторону. Для того, чтобы это сделать, начальную нить, вот эту вот начальную нить, отмерите около 1,5 метров. И вот оставьте вот этот вот хвост 1,5 метра, не маленький хвостик, а большой, 1,5-метровый. И начинайте вязать вязание как обычно. И давайте я вам не буду показывать, как это все делать. Просто покажу, с какого места вязание будет отличаться от предыдущего завитка. Итак, вяжите как обычно. Итак, смотрите.
Этот второй завиток я связала вот до этого места точно так же, как и первый. То есть такие же узелки и такие же вот арочки по 6 петель. Но вязание не заканчиваем, а обрываем ниточку вот здесь после того, как закончили вязать арочки. Все. Теперь смотрите, здесь отделка была связана вот от центра завитка и по кругу в эту сторону. И хвостик вышел вот сюда. Здесь мы отделку последний ряд начнем вязать от этого места. Вот для этого я вас просила оставить с этой стороны длинный хвост. Вот этот вот длинный хвост 1,5 метра. И теперь с его помощью мы свяжем отделку с этой стороны. И у нас получится зеркально отраженный завиток. Итак, вытянули первую петлю. И точно так же, как и на предыдущем завитке, делаем завершающий ряд, обвязку столбиками без накида. Сначала по шнуру. Вот в каждый второй делаем по 2 столбика. Да? Вот 1 столбик без накида. А во второй 2 столбика без накида. 1, 2. В следующую петлю 1 столбик без накида. Во вторую петлю 2 столбика без накида. 1, 2. Снова 1 столбик без накида. И в следующую петлю 2 столбика без накида. И вот теперь вот эти вот арочки, которые по 6 воздушных петель связаны, под них точно так же, как и в предыдущем завитке, делайте по 7 столбиков без накида. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. И таким образом обвязывайте каждую арочку до самого конца ряда по 7 столбиков без накида. И продолжайте вязание до конца ряда. Вот 6 столбик без накида под последнюю арочку, 7 и даже 8. И у меня ниточки хватило как раз впритык. Вот смотрите, остаток ниточки совсем маленький остался. Протягиваем его через последнюю петлю и затягиваем петельку. И вот смотрите, вот получился такой завиток, у которого хвосты начала и конца вот здесь вот будут под завитком. У этого первого, который я вязала, хвосты будут внизу вот здесь, а у этого хвосты получаются вот здесь вот под завитком. Дальше вам нужно просто эти хвосты с помощью иголки позаправлять внутрь элемента. Вот такая вот красота у вас должна получиться. Вот такие вот завитки, левые и правые, которые вы можете использовать для создания всяких узорчиков, всяких ваших задумок. Надеюсь, вам понравится мой новый элемент. Вот. Желаю вам творческих успехов. Всего вам доброго. До свидания.